Здравствуйте, уважаемые коллеги! Приветствую вас на канале Wiring Board Setpoint, и сегодня мы поговорим о подключении контроллера. Первое, о чем я хотел бы упомянуть, это подключение питания к контроллеру. Разработчики предусмотрели несколько вариантов такого подключения. Первый из них – это пальчиковый разъем сбоку разъема, предусматривает подключение обыкновенного блока питания, скажем, вот такого типа, со штырьковым разъемом. Очень удобно, в розетку втыкаешь, подключаешь к разъему сбоку и можно работать. Следующий вариант – это стационарное подключение. Для этого предусмотрены клеммы в верхней части контроллера, и уже сюда вы с помощью пружинных контактов можете зажать обыкновенные провода, которые подают от стационарного же блока питания напряжение от 9 до 24 вольт. Как правило, мы используем в своей работе либо 12-вольтовое напряжение, либо 24-вольтовое. И про третий способ я хотел бы упомянуть, это довольно-таки экзотичный, наверное, и редко используемый, но тем не менее об этом можно знать. Это подключение по POE через разъем Ethernet. Возможно, кому-то это понадобится. В моем случае я сейчас использую 12-вольтовый блок питания, который дает ток 0,65 ампер. Этого вполне достаточно для того, чтобы запитать контроллер и все системы, включая GSM модуль и внешние какие-то модули, которые могут нам потребоваться в дальнейшем. Итак, включаем разъем и подключаем к источнику питания в розетку. Следующее, что нам необходимо сделать после подключения питания, это подключить контроллер к локальной сети. Для этого я использую кабель Ethernet и подключаю его к первому порту Ethernet контроллера. Отлично, наш контроллер готов к работе, и запускаем его кнопкой включения, которая у меня имеется на передней панели корпуса. Контроллер начинает загружаться, и мы подождем, пока он завершит это действие. Поначалу он горит красным огоньком, потом начинает мигать. Это осуществляется загрузка системы Linux. И как только он начнет мигать постоянно зеленым огоньком, это значит, что система готова к работе. После подключения контроллера в локальную сеть мы можем открыть наш браузер и там набрать в новой странице адрес роутера для того, чтобы понять, какой адрес сейчас присвоен . Итак, в списке подключенных устройств наш контроллер роутером назначен на адрес 192.168.1.35. Именно этот адрес мы сейчас и наберем в адресной строке браузера. И вуаля, мы видим, что нам открылся веб-интерфейс контроллера, и мы можем производить с ним действия с настройкой, просмотром данных, считыванием, управлением. Первое, что я предполагаю, вы откроете, это вкладку Devices, потому что здесь именно сведены все данные, получаемые контроллером от внешних приборов, от внутренних устройств по системе MQTT, и мы можем включать, выключать выключатели, смотреть, какие температуры, показания, какая присвоена. Вот, кстати, смотрите, здесь есть адрес 192.168.42.1. Я бы рекомендовал его запомнить, потому что если мы не хотим подключаться все время проводным интерфейсом к роутеру и смотреть веб-интерфейс через это соединение, то мы можем
в настройках нашей сети просто подключиться к этому адресу через веб-соединение, Wi-Fi соединение. Для этого необходимо зайти в настройки Wi-Fi, посмотреть доступные Wi-Fi сети и найти включенный компьютер Wiring Board с его серийным номером. Подключаемся. И после подключения к компьютеру по Wi-Fi мы набираем в адресной строке браузера 192.168.42.1. Это по умолчанию установленный адрес для контроллера. И вот мы, видим, опять попадаем в веб-интерфейс нашего контроллера, только уже без проводов. Это намного удобнее и может быть использовано в процессе отладки как на объекте, так и в лабораторных условиях. Пользуйтесь. На этом пока все. А в следующем видеоролике мы с вами рассмотрим возможность подключения контроллера по Wi-Fi к роутеру в локальную сеть, а также подключение компьютера к контроллеру по последовательному порту. Счастливо!